Кашель– это защитная реакция организма на микробы, мокроту, слизь. И от всего этого надо как можно быстрее избавляться. И сегодня я приведу вам простой бабушкин рецепт от кашля, который достаточно легко приготовить в домашних условиях. Лук в народной медицине всем известен как действенное средство от многих болезней. Для приготовления лечебной смеси надо мелко нарезать крупную фиолетовую луковицу, добавить 200 грамм сахара, залить 1 литром воды. Поставить на огонь, довести до кипения и варить 2 часа на медленном огне, пока смесь не приобретет соломенный цвет. В теплую готовую смесь добавить 2 столовые ложки меда и сок с 2 лимонов. Хорошо перемешать. Принимаем 3 раза в день, за 20 минут до еды. В теплом виде по 1 столовой ложке. Лечебное средство можно использовать до тех пор, пока вы не почувствуете улучшения. Это удивительное натуральное лекарство можно принимать даже детям, только по 1 чайной ложке.